15:40. То есть каждый день оно смещается на 10 минут. Это чем-то связано или это... А у вас программа бедности? Не программа бедности, чего. Просто Тогда интересно, типа, это почему так работает. ни с чем не связано. Ну, просто человек, у которого есть программа бедности, он будет высчитывать все нюансы, искать постоянно какие-то проблемы в другом, и искать постоянно ошибки какие-то в другом, и искать постоянно что-то, что кто-то его хочет обмануть или что-то хочет забрать. Вот это явная программа бедности, и с ней надо проработать, потому что вы должны понять, в это очень тяжело поверить, конечно, обычному человеку, но вы уже должны ж привыкнуть. Здесь все делается для нас. Потому что люди, которые это делают, они уже изначально богаты. И поэтому они это все делают для нас, чтобы мы теперь тоже стали такими же богатыми. Знаете, почему и как? Вот представьте, у вас есть, наверняка же друзья тоже есть. Вот. И вот у меня, например, есть классные мои друзья, вот просто обалденные друзья, которых я очень люблю. Но эти друзья не могут себе позволить поехать на Мальдивы. А мне очень хочется, чтобы они поехали на Мальдивы. Прямо очень хочется. Сейчас настраиваю камеру параллельно. Вот. И я поэтому приглашаю их в Кэшфло. Не потому, что мне денег не хватает, я их приглашаю в Кэшфло. Не потому, что я и без них уже в Кэшфло денег достаточно заработала. Я их приглашаю в Кэшфло, чтобы они могли со мной летать везде, чтобы они тоже были богаты. Потому что я как только лечу на Мальдивы, они говорят: ой, у нас не хватает, ой, мне еще того не хватает, этого. Ну, меня это начинает в какой-то момент уже бесить. И я думаю, ну неужели у меня нет нормальных друзей, у которых всего хватает? И я своим друзьям говорю: иди в Кэшфло. В Кэшфло научишься понимать мир, и пойдут деньги. Вы понимаете? Кэшфло – это не для того, по сути, чтобы вам заработать, а для того, чтобы мозг на место поставить. Чтобы мозг на место стал, нужно начать думать по-другому. У меня есть друзья, которые очень богатые, очень, даже там, ну ладно, неважно. Они были раньше моими клиентами, я работала как по коучингу с их компаниями огромными, это известные огромные украинские компании. Так вот, когда я с ними сидела на яхте, и то, о чем говорили они, и то, о чем говорят обычные люди, это огромнейшая разница. И то вообще, как они смотрят на этот мир, это тоже огромнейшая разница. И то отношение, которое вот они как бы чувствуют себя во Вселенной, это огромнейшая разница. Человек, который с бедным мышлением, будет сидеть и говорить: блин, все вообще на меня давит, все хотят на мне заработать, все меня обманывают, будет что-то искать, где-то ошибку, еще что-то. А этот человек сидит и говорит: боже, так у меня так любит вообще меня Вселенная, боженька меня так любит. Он все сам решает, и все как есть, все как надо. Он вообще на полном релаксе, он вообще не ищет никаких там подвохов. Он говорит: кто захочет меня обмануть, Бог того сам накажет, сам приведет ко мне, все покажет. Если бы он думал, сидел каждый день о своих сотрудниках и о том, как его обманывают, то он бы сразу свалился в бедность, потому что у него тысячи сотрудников, не просто 1000, а тысячи. У него только 1000 руководящего персонала, 1000. То есть это люди, которые владеют крупными компаниями, очень крупными производствами. Вот. И поэтому, почему они владеют? Ну, потому что они на расслабоне, даже если у них плюс $1 000 000, или даже если у них плюс 1 000 000 человек. Вот. А здесь получается вот что. Если мы сейчас сидим и ищем: ага, я тут вот меньше заработаю, надо искать как больше. Почему вопрос я ищу, как больше заработать? А почему я не ищу, например, как мне расслабиться? Почему я не думаю о том, как мне поменять свое мышление? То есть, почему работает так майнер, это знает только, или валидатор, знает только Дмитрий Васадин. Если он так сделал, если он увидит в этом какую-то ошибку, ну, значит, окей, он ее устранит. Это как мы сели на самолет и летим на самолете. Когда я сажусь на самолет, смотрю на крыло и думаю: почему там болтается это все? То что произойдет?
из этого ничего хорошего не произойдет. Моя тревожность, она выстроит, конечно же, все именно так, что все будет идти, ну, не наилучшим образом, а к разрушению. Поэтому я, кстати, сегодня записала себе с утра, так и знала, может быть, что мы будем об этом говорить. Я так записала: думаешь, что у тебя нет денег, значит, не знаешь, что такое деньги, и не знаешь, как их получать. То есть это все одна и та же тема. Люди, у которых нет денег, они не понимают, что деньги везде вокруг. И люди, у которых нет денег, они не понимают, что деньги равно энергия, это одно и то же. Деньги равно энергия. У вас же энергия есть там, чтобы жить каждый день, радоваться жизни. Значит, и денег у вас должно быть очень много. Но почему их в жизни нет? Потому что есть такие программы, именно страхи, программы бедности, которые просто блокируют вот это превращение энергии в деньги. Они просто блокируют. И вы эту энергию не превращаете в деньги, а направляете в другое, в страх, в реализацию страха. Чем меньше будет страхов, сомнений, недоверия, а чем больше будет веры, прямо такая супер вера в то, что мне помогает, в то, что Васадин все делает для меня, в то, что Кышло для меня, в то, что Вселенная за меня, в то, что Вселенная меня защитит. А вообще даже зачем защищать, если я в безопасности нахожусь в этой Вселенной? Вот когда вот такие мысли начнут жить прямо в нашей голове, все, тогда начнут появляться деньги. Потому что энергия будет направлена очень правильно, не на страх, а энергия будет идти в реализации изобилия, в реализации всего прекрасного. Вот, поэтому ответ на мой вопрос, почему, знает только Васадин. Так, я это принимаю, потому что я лечу в этом самолете, я лечу на Мальдивы в этом самолете. Вот, каждый может придумать, куда он летит. Я лично лечу на Мальдивы, и мне на Мальдивах очень понравилось. Я еще хочу на Сейшелы, поэтому я лечу, и я знаю, что все, что он сделал, это все приумножает мое богатство. Я уже этот опыт получила и не раз, и не один год, и продолжаю получать дальше. То есть в системе не может быть ошибкой. Даже когда я, например, Ярославу на общей встрече задала вопрос: слушай, Ярослав, так и должно быть? Или это вот слетает у меня просто валидатор, и почему-то мне его надо заново перезапускать? Он говорит: мы знаем, что слетает, мы периодически сейчас там, ну, это замечаем, но мы с этим работаем. Все, окей. Я приняла это, все равно нажимала еще несколько дней кнопку, потом он хоп, перестал слетать. Вот, но я задала этот вопрос, потому что у некоторых он работал, и кнопку не нужно было нажимать, а у некоторых он, вот как у меня, слетал. Вот, и все. Поэтому я даже на время не смотрю, насколько он позже, раньше выдает. Ну, значит, такой у него режим, и я вообще радуюсь тому, что он выдает. Вы вообще смотрели цифры, которые он выдает? Я когда просчитала, села, у меня очень много просчетов, я сейчас видео выгружаю по этому поводу. То есть он нам в год, если у вас какой майнер? 20-й или какой? 400-й или 8000-й? Алексей, у вас какой майнер? Ну я, извините, с эфира вышел, мне звонили по второй линии, поэтому не слышал, что происходило. У меня майнер, ну, самый маленький. Самый маленький? Так купите второй. Да, 20-й. Купите второй, вы порадуетесь вообще этим цифрам. Вы вообще видели, какие тут цифры? Да, я видел, я вот на него уже глаз присматриваю тоже. Ну так вот, если вы будете 9000 получать в год, разве вы будете обращать внимание на 10 минут? Нет, конечно. Ну, видите, все зависит от того, куда вы направляете свое внимание. Это очень важный момент. А если вы Ну купите... это не внимание, это просто, ну, вы спросили, какие вопросы по майнеру, я решил задать, может, что-то, ну, что-то вы знаете. Это не потому, что там мне 10 минут что-то важно от этих 10 минут изменится. Просто интересно, может быть, что-то в этом заложено, в этих 10 минутах. Ну у Васадина однозначно что-то заложено. Мы просто еще не знаем, что именно. Но так как мы летим в этом самолете, то доверяем Васадиновскому. Да, это все понятно. Мне 10 минут роли никакой в жизни, конечно, не сыграет. Дело не
не в том, что я там куда-то смотрю или 10 минут кто-то меня обмануть пытается. Просто интересно, может быть, что задал вопрос. Возможно, вы знаете, что, ну, какую-то информацию имеете по поводу этого. Ну, я бы даже и не пошла это проверять и смотреть. Поэтому задайте себе вопрос, зачем вы это сделали, почему вы это проверяете и почему вас это так сильно интересует. Потому что это же бессознательные процессы, это же не ваши личные. У вас как-то Не, ну смотрите, у бессознательное. нас запустился майнер, мы все смотрим, да, у кого-то вот в первые дни он, допустим, не работал, выключался. Мы же обращаем на это внимание, что ну, что-то не так происходит, как теоретически должно, да, и то вот у меня тоже майнер останавливался, я его каждый день перезапускал. Ну и просто мы же, это что-то новое, мы разбираемся в чем-то новом, смотрим, как оно работает, как происходит, поэтому я не знаю, ну, только ну, в этой цели, что разобраться с чем-то новым, что-то познать новое, я смотрю, а не потому, что мне важно эти 10 минут. Ну да, тогда хорошо, все отлично. Если у вас все в порядке, я просто вам подсказываю, вы Не-не-не, все в смотрите. порядке. Спасибо. Хорошо. Но он у вас уже не отключается? Нет, слава богу, нет. Вот он 2 дня выключался, и я его запускал заново, и у него он почему-то с разрывом в час запускался. То есть я нажимал запустить, и он только через час у меня активировался. А сейчас все нормально, все супер. Ну, у меня тоже такое было. Я обратилась с этим вопросом. Вы, может, пропустили, вот не услышали, к Ярославу. Он сказал подождать, это решается. Я подождала, это уже, кстати, решилось. Ага, все понял, спасибо. Благодарю за вопрос. Но этот вопрос очень даже в тему в сегодняшнюю. У кого еще есть какие вопросы? Задавайте вопросы. Есть какие-то вопросы сегодня? Или вы только мне в личку пишете все? Может, что-то интересное? Вы уже стратегию под себя подобрали, под валидатор? Я вот как раз видео про стратегию сегодня подготовила. А вот интересно было бы послушать по поводу валидатора, какие возможности есть по поводу эти currency, ну, не накапливать, а сразу в потоки ложить, да, чтобы приумножить. Было бы Да, интересно про это послушать. да, это супер стратегия. Вот, потому что все возможные варианты, которые я просчитывала, вот, оказалось, что супер-супер интересное использование, конечно же, этих e-currency, очень многократное умножение. Это действительно использование их сразу же моментально в потоке. Вот, то есть эти e-currency, по сути, которые мы их производим для того, чтобы мы их использовали в потоках. Если мы это все сообща будем делать, то нам всем будет огромнейшая вообще радость. Во-первых, будет курс e-currency все равно расти, а это шикарно. Во-вторых, для нас с вами будет именно радостью то, что e-currency в производстве я посчитала на разных майнерах, по-разному они нам в производстве обходятся. Ну, в среднем, в общем, на самом маленьком, вот где-то 7-7,5, я так округлю, евро, у нас получается производство e-currency одного нам. Это в случае, если мы уже 20 e-currency заложили туда, и мы их имеем, я их не считала как в расход, а я их считала как просто в залог, как в депозит. Поэтому у нас очень получается красивая цифра в производстве e-currency. И если мы вот эти 7,5 евро, представьте, загружаем в потоках, а в потоках у нас вот что получается, что каждый поток, в принципе, предлагает, фонд покупает в каждом потоке по разной стоимости. Но в среднем вот fast flow, быстрые потоки, это 83 евро. Я не буду копеечки писать. Вот. Конечно, самые для нас выгодные это стартовый премиум, стартовый флоу. Почему? Потому что в нем, получается, фонд принимает по курсу 125 и выше. И там доходит до 150 евро за один принятый нами e-currency.
И представьте, вы же знаете о том, что путь денег – это очень важная тема. Так вот, сейчас, если посмотреть, какой путь мы можем с вами создать деньгам. Представьте, значит, у вас есть деньги, некоторая сумма. Например, берем сумму, вот, по которой мы покупаем майнер. Ну, 320 евро. 320 евро мы закладываем, ой, майнер, валидатор. 320 евро мы закладываем в валидатор, который называется 20, V20. Вот, сюда направляем наши деньги, 320 евро. Валидатор нам каждый день производит здесь 0,12 currency. 0,12 currency, если мы умножаем по курсу, например, округляю тоже, курс сегодня выше, но он по 20, то у нас что получается? Сколько мы получаем? Сейчас, секундочку. Надо калькулятор, может быть, взять. 2,40 евро. А то если я дальше цифры буду считать. В общем, 2,40 евро у нас получается в производстве. Вот, производит нам каждый день вот такое вот количество e-currency, этот валидатор. И вот такое вот количество именно e-currency. Если мы теперь эти e-currency отправляем в поток, представляете, то у нас получается вместо 2,4 евро мы 2,4 евро получаем в потоке за это количество, на секундочку, 83 или вообще 120 евро. Вы вообще понимаете, что это за умножение, что это за иксы? Это огромные иксы. Сейчас скажу, это не 10, это не 20, но это огромный икс. Как это считать? Можно вот так взять, например, 120 разделить на, пусть даже округлим на 3, что получается х40. То есть у вас 40-е умножение. Это о чем говорит? О том, что ваши 320 евро умножить на 40 превратятся, сейчас посчитаю, в какую сумму, превратятся в 12 800 евро. Притом, насколько это, все сразу сейчас схватятся и такие, ой, это, наверное, долго, здесь в кэшфлоу. Долго не бывает. Не бывает долго, потому что здесь срабатывает такая квантовая система увеличения, и поэтому время очень часто сокращается. Очень все просто точно так же посчитать, насколько это долго будет происходить. 320 разделить на 2,4 получается 133 дня. За 133 дня у вас происходит такое увеличение. Плюс работы потоков, если вы вкладываете, например, в стартовый флоу, например, если мы вкладываем здесь вот в премиум старт флоу, то что у нас происходит? Он у нас работает 10 месяцев. Если вы вкладываете сюда постоянно в него эти 0,12 e-currency, каждый раз присоединяете, то получается спустя 10 месяцев у нас 10 месяцев получается вот такая выгода. Очень, очень большая и очень красивая, особенная выгода. Выгода в увеличении именно наших 320 евро. Вот. Хотя вы знаете, ну, слово выгода мы редко когда говорим, но так получается, что часто. Потому что здесь все очень выгодно. Ну, то есть я просчитала, валидаторы нужно просто использовать именно для потоков. Вот, валидатор 20, особенно очень удобно для потоков сразу все направлять. Валидатор, конечно же, следующий 400 тоже, то есть все currency, которые я здесь получаю, теперь все они у меня в потоке идут. Вот так. Всем ли это было понятно? Есть ли еще вопросы? Задавайте вопросы. И, кстати, интересная такая тема. И у меня там вчера тоже одна интересная встреча была. И, ну, каждый день встречаюсь. Сейчас просыпается очень много людей. Прямо со мной встречался директор одного крупного очень завода производства, который мне сказал, что он уже вообще все понимает, как это работает. Он пожилой человек такого возраста, ну, может, чуть-чуть младше моей мамы, но ну, такого возраста приблизительно, в районе 70, я думаю, вот так где-то. Вот, и он говорит, я все понимаю, как это все работает, и я уже готов. И он говорит, все мои сотрудники, он сказал,
А там он говорит, а у меня на заводе, на фабриках более 1000 сотрудников. Они все у меня подготовлены к уже получению именно криптоденег вообще-то, понимаете? Вот. Вот так. Поэтому это очень интересная тема, которая касается всех. И представьте, насколько сейчас это мы вообще у истоков, и только у старта, и у развития, и сколько у нас мощностей, и сколько у нас возможностей. И еще очень интересный вопрос. Танечка, а ну интересно, ты здесь у меня на связи? Не знаю, Таня сегодня на связи или нет. В общем, очень интересный вопрос. Опять же, поднимаем мы периодически. Сейчас, секунду, микрофоны. Если кто-то из моих девочек на связи, можете включить микрофон и помочь. Включите, пожалуйста. А то мне приходится самой их, мне не очень удобно. Так, значит, еще одна тема очень важная, две. Пока вы еще не задаете мне вопросы, я пока отвечу на те важные темы, которые появлялись у меня вот в течение этой недели. Значит, девушка сидит без денег. Вот денег ноль. Я девушке говорю, денег ноль. Если денег равно ноль, то это что значит? Это значит знаний ноль. Те знания, которые есть, их недостаточно, чтобы иметь деньги. Это не те знания, которые увеличивают деньги. Значит, нужны новые знания. Девушка сидит без денег, и при этом знаний ноль, и при этом на эфиры тоже не ходит. То есть еще плюс, это называется обесценивание. Обесценивание чего? Обесценивание своих возможностей. Вот, сейчас. А она обесценивает свои возможности. Она не верит, что пространство ей подбрасывает гениальнейшие, колоссальнейшие возможности, с помощью которых она бы получила достаточно знаний, а потом, используя эти знания, у нее расширение в пространстве происходит, и у нее срабатывает эта формула, что энергия ее тела, энергия ее рода начнет генерировать это все в пространстве в деньги. Вот. Это все не генерируется в деньги только лишь по одной причине, что, например, в роду есть такая там ложная ассоциация, что деньги опасны, или, например, она считает, что люди опасны, или брать деньги у людей опасно, или она думает, что если она берет деньги у людей, то, например, у кого-то что-то отбирают, у кого-то что-то становится меньше. Вот эта схема, вот эти вот всякие вот эти ложные убеждения, вот так, ЛУ я их называю, ну, ложные убеждения, все, ложные. Эти все ложные убеждения, они у нее просто генетически заложены внутри, они у нее постоянно в голове, она их постоянно прокручивает, и она постоянно находится в низких частотах, то есть в обиде, в состоянии, в такой грусти, в тоске. Почему? Потому что они у нее бурлят там в ее головешечке, вот. Она с ними, она этими мыслями никем не делится, потому что еще стыд срабатывает, чувство вины и все остальное. В общем, в итоге все это влияет очень сильно на тело. Тело уже все разваливается, болит и все на свете. Все это ее разрушает изнутри, потому что она сдерживает все внутри и все. Ну, в общем, конечно, это приводит к полному разрушению. Эта схема не рабочая. Рабочая схема. Таких людей я, в принципе, в течение вот 10 лет и больше ранее лечила. Вот. И что происходит вот с такими людьми? Ну, да, пора остановиться. Как можно остановиться? Чтобы остановиться, нужно наконец-то перестать обесценивать свои возможности. Кстати, обесценивая свои возможности, эти люди также обесценивают других. И возможности других, и просто других, и все на свете вокруг, оно автоматически обесценено. А когда открываются глаза прямо на все происходящее, вот так прямо, вау, вот это так, вау, открылись глаза, то тогда начинает эта машина правильно работать. Когда она правильно работает,
то что у нас получается? Что она наконец-то доверилась этим возможностям, использует их, то есть перестала их обесценивать, берет эту возможность, прямо идет туда, получает эти знания, берет эти новые знания, начинает ими прямо пользоваться и прямо в свою жизнь их внедрять. Жизнь начинает меняться. Сначала начинает меняться здоровье. Сейчас, секундочку, закрою. Сначала начинает очень активно меняться здоровье, улучшаться. И прямо время на здоровье начинает тоже появляться, и прямо нужно дополнительно это время себе образовывать, и прямо спортом все начинают заниматься, немножко расписание, питание, все меняется. И что появляется? Деньги появляются. И что происходит во всем этом? Вы облегчаетесь, облегчение. То есть такой релакс, такой, все хорошо, полное доверие. Вот так эта система работает. И когда человек сидит, все, сейчас закончу, одна еще минута, вот кое-что объясню. Когда человек сидит и думает такой, кто мне поможет? Вот такой, кто это? Кто мне поможет? Вот, кто поможет? То вот я хочу, может быть, это кого-то уже и не удивит, но, допустим, когда я это переосознала, то меня это сильно удивило. Человек сидит и думает, ну кто же мне поможет? И думает вот так, никто мне не поможет. И он все время эту мысль гоняет туда-сюда. То кто, то никто. Вот, туда-сюда, туда-сюда. А что, в общем, в итоге получается? Да это вообще не та мысль, которая должна быть в голове. Вот вообще просто не та. В голове сейчас должна быть другая совершенно мысль, что то, что именно сейчас я имею, это равно уже радость. Радость. А то, что имеют другие, то, что имеют сейчас именно, вот то, что я вижу, имеют, ну понятно, другие, это равно пример для меня, что я могу иметь. Вот, пример для меня, и все. Для меня, что именно я могу иметь. Все, не больше. И поэтому вот эти мысли, это правильные мысли, которые должны быть в голове, они убирают зависть. Все, зависть нужно убрать, ее не должно быть. Если будет зависть, то это сразу будет опять, кто мне поможет, как выбраться, как же жить дальше, боже, я не выживу. А это неправильные мысли в голове. Наш мозг это локатор. Он будет усиливать или транслировать все, что есть в голове. Вот есть голова, и все, что есть в нашей голове, это будет умножаться на 10, потому что волны так будут идти, все ретранслировать. Поэтому в голову нужно положить вот эти мысли, которые вот я сейчас рассказала. То, что именно сейчас я имею, это огромнейшая радость. Боже, какое счастье. И ходить везде всем окружающим, восхищаться, радоваться. И то, что имеют другие, это пример для меня, что я именно могу иметь. Поэтому вот я смотрю на Верочку Хаптинец, на Ирочку Левченко, на Дмитрия, там, на всех, и думаю, Боже, благодарю вас, как вы мне красиво подсказываете, какие у меня вообще впереди еще чудесные возможности. Вот так. Ну, задавайте, друзья, вопросы. Мы сегодня долго не будем. Такое прекрасное солнечное воскресное утро. Хотелось бы его провести на морьке. Было бы еще круто, если бы вы тоже все были на морьке. Какие есть вопросики? Или мы быстро разбежимся? Анечка, доброе утро. У меня Доброе... нет вопросов, но я хочу сказать вам действительно благодарю за то, что вы доносите такую информацию. И когда первые ваши эфиры я слушала и смотрела, я действительно работала над собой, чтобы убрать все вот какие-то зажимы, страхи. И сейчас действительно, как только чуть-чуть что-нибудь такое, даже вообще уже не приходит, да,
я сразу думаю всегда позитивно и думаю, Аня сказала. Поэтому все классно и все хорошо. Даже если какой-то сбой происходит в системе, там что-то не открывается, или у партнеров там что-то не получается. Я говорю, все хорошо, все у нас будет, мы не одни, у нас есть поддержка мощная. Так что огромная вам благодарность. Благодарю вас, благодарю. Это очень прекрасно, это очень приятно. Мы даже вот когда сейчас в Германию приехали на общую встречу, так интересно получилось, что ко мне подходили женщины разные, ну и мужчины, и говорили, да, вот такая фраза, там такая-то фраза, живу эту фразу, написал на холодильнике эту фразу, повесил от вас, живу, двигаюсь, развиваюсь, боже, так приятно, благодарю вас. Я же тоже так, вы же знаете, смотрите, у меня кабинет, у меня тут все видите, в фразах, вон, все в определенных моих тоже целях, во всем на свете. Я все это тоже себе постоянно пишу, расписываю, потому что, почему? Потому что вот есть я как Анечка, вы меня все хорошо знаете, а есть моя бессознательная часть, которая содержит как раз все эти ложные убеждения и программы. Нам надо с ней наладить контакт, точно так же, как и у вас, так же система работает. Поэтому я Алексею сегодня сказала обратить внимание на его бессознательную часть, у которой есть лжепрограмма, уже точно есть, и с ней надо поработать. Доброго дня, Аня. До тебе питання таке. Як, наприклад, в маленькому валідаторі, ну, 20-очки, працюють ікарінці і як працюють токени? Чи швидше працюють токени, чи десь однаково? Дякую. Сергей, здравствуйте, доброго дня. Так, рассказываю. Смотрите, я ставила эксперимент. У меня сейчас 3 разных валидатора. Я уже купила валидатор 20, взяла валидатор 400 и взяла валидатор 8000. И я их проверяю, как они работают. Вот мой 400, вот мой 8000 и вот мой 20. Я в 20-м сначала провела эксперимент, загрузила полностью токены в него, не currency, токены. Вот он у меня, получается, израсходовал уже за все это время 7 токенов. Мощность падает, когда токены расходуются. Он сразу выдает 0.11, а не 0.12, видите? И в день, и расходует 0.12. То есть его всегда нужно подкручивать и в управлении двигать вот этот турборежим. Либо, если не турборежим двигаем, то, получается, дозагружаем currency. Вот. Когда я поставила турборежим на мощность, то у меня получилось на максимальную мощность. У меня получилось 200% мощности я поставила ему. То это получается гипер невыгодно, потому что он в 10 раз, даже там более, расходует токены. Понятно? Вот, например, производил мне eCurrency там всего лишь, например, 0.2, а 20 токенов при этом расходовал в 10 раз, даже более, там больше, чем 10 раз был расход. Поэтому я этот турборежим убрала. Вот, смотрите, паузу ставлю. И вот если вот так ролик до конца, можно регулировать, 150% можно поставить. Вот до конца ролик мне был невыгодный, потому что я все-таки токены покупала уже сейчас, у меня токены все закончились. Поэтому я же токен сейчас покупаю, почем он там, около 2 евро приблизительно. Вот. И получается, умноженное на 10, если в 10-кратном размере, то это 20 евро, получается, мне обходится 0,2 eCurrency. Это для меня совсем была невыгодная схема, неудобная, и зачем мне производить вот так именно eCurrency. Поэтому я этим роликом сейчас вообще не пользуюсь. Вот. И что я сделала, почему я не пользуюсь роликом? Потому что я себе просто сюда начала заливать eCurrency. Я считаю, что это выгоднее гораздо. Ну вот. Сергей, вы здесь? Да, то бишь ставим самую маленькую скорость, и тогда производительность получается, более качественная, правильно?
Ну, если вы, представьте, будете один к одному производительность у вас будет. То есть 0,12 токенов вы тратите и 0,12 currency вы получаете. То это, конечно, ну, самая выгодная, галочка ставлю. Это самая для нас всех с вами выгодная формула. Если у вас будет формула, что вы в 2 раза больше, например, 0,24 токена тратите, получаете 0,12 currency, это уже x2, то есть это получается вы в 2 раза больше тратите токенов, вот. Ну, получаете, может быть, здесь не 0,12, а будете при этом больше получать. Наверняка будет здесь 0, например, ну, пусть 0,14 будет, 0,15, например. Хорошо, 0,13, например, чуть-чуть больше будет, но все равно. То есть смотрите, почем вы покупаете токены. Если вы покупаете по 2 евро, то, по сути, вам будет даже выгодно отдать их в валидатор с увеличением, получается, потому что e-currency, так, с каким это увеличением? С 5-кратным увеличением, получается. До 5-кратного увеличения выгодно. То есть, о чем это говорит? 0,12 умножим на 5, это будет 0,60. Вот, если вы отдаете 0,60 токенов, а при этом будете получать все так же 0,12 currency, то вот это увеличение вам все равно будет выгодно. Вот. Ну, самое, конечно, выгодно, это когда у вас микрофон у кого-то, Антонина включен. Ага. Самое выгодное, конечно, 1 к 1. Но, в принципе, Антонина опять микрофон. Хорошо. В общем, в принципе, тема понятна, да? А сколько работает валидатор, например, 400? Сколько по времени и как потом эти currency? Или возвращаются, или они там навсегда и работает он все время, бесконечно? Все e-currency будут возвращаться. Просто еще формулу возврата e-currency не создали, но все это работает по принципу стейкинга. Принцип стейкинга, вот я только что закончила видео, сейчас его буду выгружать. Принцип стейкинга, я там об этом рассказываю. Он так работает, что это значит, что временно вы загрузили. Временно. В валидатор в свои e-currency вы загрузили временно. Вот так работает система. Поэтому, ну, в принципе, я все просчеты уже сделала. Все валидаторы очень интересно и очень выгодно. Как я уже сказала, что их нужно, у меня вот много просчетов разные формулы. Я посмотрела, сколько за 1 год производит e-currency, сколько за 2, за 3 года. Посмотрела, сколько e-currency можно заработать. Ну, это вообще, понимаете, тот, кто мечтал, например, себе хоть сколько-то там 10 тысяч e-currency заиметь, например, то действительно стоит это делать, и нужно тогда покупать себе валидатор 8-тысячник. Если хотя бы 1000, то валидатор 400. Если хотя бы больше 100, то валидатор 20. Да, сейчас нужно немножко вложиться в них, но зато потом точно так же, как с майнерами будет. Я тоже старалась сильно с майнерами. А по работе с токенами и с e-currency одинаково получается, производительность или чуть-чуть отличается? Отличается производительность. Если вы используете ЕК-токены, у вас появляется возможность двигать, как я вам только что показала, вот этим турборычажочком. Если вы двигаете турборычажочком, то у вас получается можно не только 0,12 e-currency в день производить, а девочки там рассказывали, что и 0,24 e-currency можно производить в день. Но при этом у вас будет количество токенов, который будет потреблять валидатор, то будет количество этих токенов уходить, потому что их количество будет увеличиваться в потреблении. Вот 1 к 1 я вам только что объясняла, это значит 0,12 получается ЕК токена вы используете для того, чтобы произвести 0,12 e-currency.
А если, например, вы турборычажочком поставите ускорение, то у вас будет гораздо больше токенов расходоваться, ну и чуть-чуть больше 0.13, например, e-currency, или там 0.15 e-currency, например. Но я сейчас могу посмотреть. Это первое. А второе, кстати, вот Марина Погорелова такую формулу давала, очень хорошую, которая ей тоже понравилась. 50 на 50, она сказала. То есть это когда она 50% загрузила токенами и 50% e-currency. Именно сам валидатор загрузила. Вот когда она так загрузила, получилось на этом 20-м валидаторе, сейчас вам скажу, сколько это получается. Он у нас сколько токенов? 400. То есть получается вы 200 токенов в него загружаете и 10 e-currency. Если вот такую схему сделать, она говорит, что при этом еще работает турборолик, и при этом она вот здесь получает, по-моему, 0.18 e-currency. Она поставила так, что ей 0.18, ну какую-то увеличенную цифру, 0.18 e-currency дает теперь этот валидатор. Ну вот, смотрите, берем валидатор, сейчас 20-й, проверяем, ставим паузу, открываю управление, вот, добавляю, например, 150% и пишу старт. Что у нас получается? Вот что получается, смотрите, 0.17 e-currency у меня производится, а при этом сколько я трачу? 0,53 ека-токена в день я трачу. В принципе, посчитаем, какое это увеличение. 0,53 делим на 0,17, что получаем? В 3 раза, ну в 3, допустим, в 3,2 раза увеличение. То есть, что мы теперь должны посчитать? Мы вот что посчитаем. 1 e-currency у нас сейчас стоит, я приблизительно 20 евро, например. Вот, и теперь, что у нас происходит? А 1, например, ека-токен, сколько у нас стоит? 2 евро. Вот, но так как у нас 3,2 увеличение, то 2 умноженное на 3,2, что получается, умноженное на 2, то нам получается, у нас тратится на 6,3 евро ека-токенов, тогда как мы получаем, сейчас посмотрим, сколько e-currency мы получаем, 0,17 умножаем на курс 20. Тогда, когда как мы получаем всего лишь вот на 3,4. Нам это невыгодно. Ну, я правильно посчитала? Я что не поняла? В 3,2 раза. Да, у нас e-currency на 3,2 3,4 евро. А токенов у нас, да, уходит. Вот эта схема тоже, видите, сильно большое увеличение. Если вы сразу закупаете токены, если вы раньше не закупили по другой стоимости. Поэтому надо внимательно с турбо. Кто-то пользуется турбо? Или никто не пользуется? Вообще вы здесь? Я только использую турбо на майнинг. А, на майнинг? Ну, на майнинг это же вы в прошлом загружали майнеры. Да, это уже другая, получается, немножко другая система. Там мы токены покупали не по 2 евро. Вот. А ну почем сейчас у нас токены вообще? Что происходит? Вы смотрели? Может, какая-то у меня не та формула? Ну, чуть-чуть меньше 2 евро токен. 2,8. Ну да, ну вот видите, что получается, что 0,53 это сильно большое увеличение. Это я 150% поставила. Сейчас, секунду, просмотрим. Ну, я, в общем, если вы покупаете токены здесь и сейчас, я не рекомендую ставить турбо. Я, допустим, не поставила себе турбо. А вы уже смотрите, как. Я считаю, что если вы хотите больше, как написано в презентации, то делайте себе стратегию с большими суммами. Покупайте большее количество валидаторов именно. Да, получается выгодно так. Если, допустим, там в 2 раза, скажем, увеличить и currency подтянуть, то тогда получается, ну, выгодно, потому что в 2 раза токен
используется, ну, пускай там 4 или там 5 посчитать можно, да, а Мгм. икаринца остается все время. Ну да, тут просто на фоне икаринца токен экономно и выход лучше. Да, это вообще Ну стопудово. да, ну да, получается так. Ну вот, ну, либо 50 на 50, либо лучше, если у вас вообще лежат, как говорит моя подруга, но если лежат в кошельке и currency, это же и для безопасности очень выгодно, и для, ну, для всего. И что они будут лежать в кошельке, они пока не используются, то тогда их, конечно, загружать в валидатор, пусть пока используется именно фондом. Знаете, как отрабатывать сразу несколько правил. Первое, безопасно. Безопасность увеличивается. Второе, и currency лежат и прямо производят деньги, работают на нас, еще дают нам увеличение. И третье, мы еще делаем добро, потому что мы делаем, опять же, вклад во внешнее, в наше, ну, точнее, в наше внутреннее, во все, в нашу экосистему, и таким образом производим еще больше и currency. Вот. То есть вы знаете, как это все работает. Это все экологично, это все дает нам масштабирование. Масштабирование. Так, ну и что еще? Какой еще у вас вопрос? Или все? Еще, Или... еще Ага. по 400-му, там если, например, мы загружаем там не 300, а 400, производительность тоже меньше, да, у него получается, ну, в день как там по максимуму, а если меньше, то немножко меньше он выдает. Да, если вы, он 400, но если вы в него загружаете 300, то, конечно, он будет меньше выдавать. Так он выдает 1,63, а так будет меньше выдавать. Но я загрузила уже 400 по максимуму, и я не знаю, сколько будет выдавать, если вы 300. Можете писать данные, буду выставлять в группу, что если вы, например, валидатор 400, загрузили 300 и currency. Ну, послушайте, у вас же так получается, 10 дней, и он произвел 16,3. 16,3 появились, опять в него загрузили, будет еще больше... не 16,3, у вас он же меньше производит. Ну, допустим, там 14 производит или 12. Вы взяли и загрузили в него, опять же, произведенное, и он будет так за несколько дней, за месяц, за два, может, вы его пополните до 400. И они так и стоят 400, вот, или 400 мы загрузили, то есть они не уменьшаются, ничего с ними не происходит. 400 так и лупят, и работает, и Ну работает. да, вот я 8 тысяч загрузила, и вот они стоят. Вот они, 8 тысяч застейканные. 400 загрузила, вот, и вот они стоят, застейканные. Вот, 400, да. Так же и стоят. Сколько он мне уже произвел? 11,47 произвел. Все правильно, но это так и Да, есть. супер, классно, классно. Да. Да вообще, я тут такие просчеты сделала, я тут вообще обалдела. Я сразу побежала себе еще один покупать, потому что собрала прямо деньги на него конкретно по всем сусекам. И, ну, тут, что вам сказать, в общем. Тут вообще, если, конечно, брать самые мощные, то это какой-то космос. Космос. Даже если брать этот 8-тысячник, я как посмотрела, сколько он дает возможностей, какое количество монет он дает за 1 год, за 2 года. Ну, это я даже вот вопрос, который у меня просто отпал. Знаете, я когда посмотрела, сколько он дает за 2 года, а посмотреть, сколько за 3 года, то я даже считаю, что и не надо вспоминать про эти 8 тысяч. Лежат они там себе, и отлично, пусть лежат, пусть дальше производят. Хорошо. А еще такой момент. Когда икарин дорожает, падает ли скорость и выход валидатора, или так и остается стабильно, как на сегодняшний день? Ну, пока до сегодняшнего дня все так же. А причем здесь это наоборот? Смотрите, в мировом трейдинге, ну, на биржах, вот что происходит. Например, стейкают монету по 2 причинам. Первая причина – это когда они намеренно, ну, это делают специально к падению, в общем. А вторая причина – proof of stake, вот как и мы сейчас это делаем. Proof of stake. То есть, например, кто так делал? Вот Ethereum. Когда Ethereum переходил в эту систему производства монеты именно через Proof of Stake, то что они делали? Они брали у людей
у большого количества людей, много своих этих же монеток. Вот, люди стейкали, отдавали монеты компании-производителю. Вот, люди получали, опять же, за это проценты, а компания-производитель выстраивала новые блоки. Почему выстраивала новые блоки? Она производила таким образом новые монеты. То, что делаем и мы. И что тогда происходит? Тогда происходит рост монеты. Почему рост монеты, удорожание монеты? Это естественно, это нормально, но потому что она новыми технологиями, не потому что количество монет увеличивается, а потому что это совершенно новая технология ее производства. И эта новая технология его производства, этой монеты, она ее делает более популярной, более легкой, ее начинает как можно больше людей использовать, сюда как можно больше людей опять же заходит, и таким образом идет удорожание. И удорожание не влияет совершенно на эту процентную ставку людей. Те люди, которые зашли самые первые, все так же и получают. Поэтому у нас все так же и работает. Это, удорожание монеты так и планируется, так и должно быть. Потому что у нас обновление технологий производства. Помните о том, вот я вчера, кстати, была на этой встрече, значит, директор завода, производства. Первый вопрос, как вы думаете, какой он мне задал? Первый вопрос про валидаторы, я ему все рассказала, про майнеры. Он мне задал вопрос, куда вы деваете электроэнергию с майнеров? Я говорю, что? Он говорит, да, меня интересует эта электроэнергия, я торгую этой электроэнергией. Представляете? Ну, там не электроэнергия, а, господи, теплоэнергия. Энергия, он сказал. Он говорит, где вы майните, где ваши тяжелые майнеры стоят? Я говорю, у нас стоят в Норвегии. Далеко мы. Он говорит, вы сарендовали площадя? Я говорю, да, у нас арендуемые майнеры. Он говорит, окей, а то, говорит, я бы мог вашу теплоэнергию купить. Можете себе представить, человек переторговывает, то есть насколько это специалисты высокие. Вот так. Поэтому майнеры это, знаете как, это прошлый век. Почему? Потому что майнеры это тяжелое железное оборудование, которое первое нужно где-то хранить, оно должно стоять. Второе, это тяжелое оборудование сейчас мы сами снимали в аренду. И у нас были большие расходы на это все. Понимаете? То есть второе это расходы. Третье, что это большое потребление электроэнергии. Окей, это электричество, окей. И четвертое, то есть там амперы, вся эта история, в общем, потребление, может быть, производство этой энергии на атомных ли станциях сейчас стараются с помощью солнечных батарей, чтобы было более экологично. Но с биткоином большая проблема, что сейчас биткоин на огромнейшее количество майнится, все так же продолжает майниться, это большое количество электричества уходит, и вот его же все пытаются переключить на более экологичный вид электричества получения, потребления. И четвертое, самое важное, что когда эти майнеры стоят, они очень большое количество генерируют теплоэнергии. Я знаю, вот, например, наш Карпов, он, например, это тепло начал использовать, направлять на согревание дома. И это считается схема очень экологичная. Это прямо спасение планеты, потому что это тепло, которое вырабатывается с производства монеты биткоина, оно даже, его количество настолько большое, что и даже увеличивало там озоновую дыру или, в общем, создавало парниковый эффект на всей планете. И прямо вся планета задумалась, что если это тепло просто выбрасывается в атмосферу, то это очень нехорошо. Тогда это тепло начали прямо сейчас использовать. То, что я вам сказала, что вот этот человек пришел, что он на этом зарабатывает. Он это тепло, которое вырабатывают его заводы, и при майнерах, при майнинге он начал продавать на обогревание, как-то его там направляют в каких-то других, в общем, технических помещений, еще чего-то. Так поэтому, что нам сказала сейчас Вселенная, когда мы перешли на Proof of Stake? Она нам похлопала и сказала, молодцы, так держать, потому что вы сейчас стали еще более экологичны. А если мы стали экологичны для планеты, и для людей, то что тогда у нас происходит с вами? В любом случае рост. Вот, понимаете? Вот так. Ну что, пойдем на пляж?
Друзья, как вы? Вопросы еще есть? Или все ясно, понятно, побежали загорать? Спасибо, ясно, понятно. Отлично. Сергей, отлично. Надежда, уже все ответили. Ну, кто еще? Задавайте вопросы. Смотрите, если все, в принципе, ясно, понятно, я вроде... Подождите, кто-то тянет руку. Да, а ну. Алло, алло. Анна, Да, да, Анна, я Антонина. Антонина, Слышишь меня? здравствуйте. Да, Боже, так здравствуйте рада за все. вас. Сегодня я делала подтверждение на 10 тысяч сом, но вы у меня там такая молодец. Так вы мне не подтвердили еще на китайской и на европейской. Там тоже висят с Обязательно. красненькой. Еще с Да, утра не я успела, не у об меня этом. интернет. Да, Интернет не работал с утра. они со вчерашнего дня, ничего страшного. Я вчера купила валидатор. Ау, Я, поздравляю вас. да, но я заплатила 320 евро с Money Story. Отлично. А теперь мне здесь пишет, зупинено заплатить 20 каренси. Это я еще должна 20 каренси или я что-то не дожала? Так вы же заплатили только за стоимость валидатора. Смотрите, валидатор Да, 20, ну-ка. он Ага. стоит в евро 320 евро. Это его стоимость. Но для того, чтобы он работал, вам нужно Ага. эти 20 e-currency в него загрузить. Плюс 20. Ну, они должны работать. Как валидатор работает? Он А я использует... думала, 320 это и есть и каренси. Все, поняла. Значит, тогда сейчас вы мне еще щелкните, и я куплю 20 и каренси, и надо и их еще загрузить. А я не поняла тогда, Конечно, где и как. работает у нас 20 вот эти e-currency. А вот эту стоимость, за которую мы покупаем валидаторы, это Ага. целый процесс перехода, очень серьезный, технологически сложный, очень. Компания Ethereum, ETH наш, сейчас ETH2, он делал такой переход в двойку эту. Так они 4 года этот переход делали, поэтому это очень дорогостоящий на самом деле. Поняла. Поэтому мы вот эту стоимость направляем в это как раз производство перехода. А сами 20 e-currency стейкаем для того, чтобы они нам уже приносили этот депозит, процент, в общем. Это надо мне пополнить майнер и currency, вот сюда нажать и пополнить. Это вам надо в Money Storage. Загрузить 20 и Загрузить currency. 20 e-currency, да. А потом вот здесь в майнере, вот здесь сейчас открываю майнер, Ну-ка, 20-й. покажите. Вот, Ага. 20-й. Вы когда его открываете, нажимаете кнопку управления, вот это управление. Ага. У вас тут И написано ниже пополнить. пополнить Все майнер. поняла. И берете, Всё. пополняете. Да, либо e-currency, либо токены. И он Нет, и автоматически currency. переходит к вам в кошелечек, из кошелечка берете, и тогда не забываем нажать кнопку вот здесь старт. Еще плюс Ага. когда вы Она еще у нажимаете. меня выключена. Она выключена, потому что у вас не Нету и подгруженный currency. currency. Когда Все, вы ее сейчас тогда нажмете, доделываю. да, тогда у вас здесь будет вот как сейчас, вот он у меня работает. Мгм. Видите, стоят такие датчики на какое-то Да, разное видела. время. Тут написано количество, какое производит. Вот это значит, она работает. И здесь написано пауза. Это значит, работает валидатор. И здесь горит обязательно зелененьким, включен. Вот сейчас он работает. А у меня зупинено красненькое. Ну, Хорошо, если у меня сейчас не хватит, как бы сейчас я не смогу купить прям 20 currency. можете Сколько есть? загружать любое Сколько количество. есть? Сколько Всё, есть. И поняла. токенов туда добавлять. Все Да, сколько есть. спасибо. Спасибо. У меня не работает интернет дома со вчерашнего дня, и поэтому я сейчас немножко стратила тут. Ничего страшного. Все, Да. спасибо, Анна. Все Спасибо понятно. большое. Теперь доделаю и буду опять счастливая и богатая. Ура! Продолжайте в том же духе, Антонина. Так, все? Или еще есть какие-то вопросы? Задавайте. Если вопросов нет, пойдем тогда на пляж. Танечка, вот, привет. Ты уже присоединилась. Сейчас я тебя увидела. Сейчас, секундочку. Таня, поднимай трубку. Танечка, привет. Алло.
Ты слышишь меня? Таня? Это ты ко О. мне? Не, нет, нет, Таня не Ларина, Таня Рудас. Таня, привет. Вот. Слышишь меня или не слышишь? Я хотела спросить, у тебя есть вопросы? Ладно, она сейчас не на связи. Ну, точнее, у нее есть вопросы, но точнее, я вам вот что важное хочу сказать. Сейчас Вера Хоптинец стартовала с очень интересными развивающими курсами, которые приводят человека к лидерству. Это просто шанс. Вот, потому что когда-то я очень сильно попросила, чтобы Вера мне тоже это помогла, провела, и это очень хорошо сработало, и меня выстрелило прямо, и меня очень сильно продвинуло. Поэтому, если у вас вдруг пришел к вам ваш лидер и говорит, вас пригласили, и вы можете принять здесь участие, то нужно не просто, знаете, там спрашивать, как у меня некоторые спрашивают, а когда это будет? Тут даже не надо спрашивать, к вам только что спустился, считайте, тут Бог с небес и сказал, у тебя есть шанс дальше развиваться и жить уже совершенно новым способом. Так вот, поэтому надо просто бежать сюда, а не идти. И все возможное делать, чтобы сюда попасть. Потому что долго это не будет. Это просто подарок. Она сейчас пока обучает всех, а потом она уже этого проводить не будет. И пока она обучает, нужно бежать. И когда я говорю, что там нужно определенные условия выполнить, хотя бы минимум пригласить именно 3 людей, вот, пригласить людей, обязательно открыть, например, на европейской платформе все потоки, все виды потоков, научиться ими, конечно же, пользоваться, конечно же, и иметь особое желание, это очень важно, сюда попасть. Все ваши страхи, сомнения, а вдруг, а что если я не попаду, а что если у меня встреча будет совпадать по времени, ну это все отсутствие желания. Вот для моего тренера она говорила раньше так: слово «не могу» не существует, не могу нет. Вот это не могу, его нет. Не могу, это значит не хочу. То есть работать надо с этим, с желанием. Желание пропадает только лишь тогда, когда страшно. Опять же, вот эти все страхи, понимаете, они поперек горла, если так можно сказать, они нас поперек наших всех денег, развития, они все тормозят. Поэтому работайте со страхами, сразу откроется желание. Сложными убеждениями, со страхами нужно работать, откроется желание. И вот, когда я сказала, нужно проработать с людьми, хотя бы 3 научиться приглашать и пригласить, мне одна моя подруга сказала, у меня нет таких людей. Еще раз повторюсь, людей вокруг миллионы, миллиарды желающих, миллионы. Проблема в нашей голове. Как хорошо мы думаем о наших людях и о нас. Если мы плохо думаем о себе, что вот рядом со мной все такие несчастные, что всем только нужна помощь, вот, то это проблема у нас в голове, у нас. Мы плохо думаем через свою призму о себе, плохо думаем, что нам нужна помощь. И таким образом плохо думаем о других, что им тоже нужна помощь. Помощь никому не нужна. Помощь вообще-то убийственная. Помощь опасная. Помощь – это не то слово. Не должно быть помощи. Могут быть единомышленники, мотивирующие тебя люди, поддерживающие тебя люди. Но тебе помощь не нужна. Тебе нужно раскрыться, потому что ты очень сильный человек. И у тебя уже все есть. И у тебя, когда ты это все раскрываешь и понимаешь, что есть у тебя Вселенная, это единственная, вот кто у тебя всегда на связи 24 часа в сутки, и помощь от нее, это все. Вот все, что она дает, все, то это все может превратиться в деньги. Тогда сразу становится все на свои места. И появляются вдруг друзья, владельцы заводов, пароходов, и которые хотят обязательно вложиться и положить, и развиваться, и даже самые, вот даже пожилые люди и то понимают, видите, я вам пример рассказала про владельца крупных производств и заводов. Он уже понимает, как он и здесь прекрасно трансформировался, пластично очень перешел на новый вид зарабатывания денег и продолжает также зарабатывать. Понимаете?
И человек, который умеет энергию превращать в деньги, энергия равно деньги, ему вообще все равно. Если он пластичный, если он экологичный, то он быстро перестраивается. Он сразу понял, что такое вообще крипто и currency. Он моментально уже вчера сказал, все, я в теме, все, я здесь. Понимаете почему? Потому что он пластичный очень. Ему все равно, сколько вот, ему больше 70 лет, а он пластичный. Он этому научился. Поэтому у него и деньги. Потому что он очень быстро и экологично перестраивается. И поэтому выводы нужно делать. В общем, это огромнейшая личностная работа над собой. Верить в себя и верить в своих друзей, что они действительно, им это тоже надо. Почему? Не потому, что ты им помогаешь, там, спасаешь, потому что их это развивает конкретно, это мозг меняет, это жизнь меняет. Это все паттерны, шаблоны вокруг меняются, привычки меняются, люди вокруг тебя здоровее будут и с тобой путешествовать в разные страны, летать будут. Понимаете? Вот. Это же серьезное продвижение. Это очень серьезно. Поэтому 3 человека – это вообще минимально красиво, прекрасно. И, кстати, чтобы пригласить вот этих 3 людей, вы тоже все здесь присутствующие должны знать, что вы должны пойти к своему лидеру. Кто у вас лидер? Если я, идите ко мне, к лидеру, и задать вопрос, а как я это должен сделать? Потому что ты не должен это делать сам. Никогда сам. Сам никогда. Все. Вот этих первых 10 человек, которых ты приглашаешь, 10 человек, тебе показывает лидер пример, как это нужно сделать. Если ты лидеру не задал такой вопрос, значит опять пропустил, что-то пропустил. Все. Ура. Я на море. Вам всем прекрасного дня. А вас всех обожаю, очень сильно люблю. Наконец-то сейчас чуть-чуть у меня хотя бы через интернет мой мобильный загружу видео по валидаторам новое. Готовлю много видео, там несколько будет. Ну вот следующее уже можно посмотреть и разобраться. Очень интересная стратегия, и там все цифры, все посчитала. Так что пользуйтесь, делитесь об этом с людьми. Не думайте о людях плохо. Это тоже и меня касается. Я очень этому учусь, очень стараюсь. Видите, я пришла сначала на встречу и такая думаю, ну какие-то деды сидят, думаю, что я им расскажу, как я им расскажу про монету. Я только начала рассказывать, и я обалдела. Это рассказывала, наверное, не я, а они мне. Как много, оказывается, они об этом знают. Вот видите как? И я подумала, Анечка, надо даже и о пожилых людях хорошо думать. Вот Вселенная тебе всегда дает подарки чудесные. Пользуйся этими подарками, думай о людях еще лучше. Работай над собой еще больше. Развивайся, расширяйся, любовью насыщайся, насыщай других любовью. И все в твоем пространстве зацветет цветами. И все твои желания будут реализованы. Все. Чао, пока. Смотивировала вас всех, поддержала, все рассказала. Двигайтесь, не бойтесь. Вот. Всем до следующего воскресенья. Кстати, у нас воскресенья уже стали летние. Мы подумаем, может быть, мы это как-то немножко сдвинем эфир немножко на какое-то другое время, чтобы не тратить это утро, а утром загорать. Чтобы нам как-то посоветуемся, удобно было перенести немножко в другое время. На такой летний режим перейдем все. Все, всем на море, всем пока.